Всем привет, вы находитесь на канале Rezus Auto, и сегодня мы будем устранять такую неисправность, как скрип рычага. То есть при переключении рычаг издает такой звук. Ранее была поменена втулка, поскольку рычаг дребезжал. Вот сейчас появился со временем скрип, будем его устранять. То есть первым делом нам необходимо снять кожух. Для этого нужна минусовая отвертка, то есть ровно по центру есть крепление, защелки. То есть просто снимаем с каждой стороны и так отодвигаем кожу. Собственно говоря, причиной скрипа является вот данный шарнир. То есть его нужно будет смазать, да, коробка грязная, но тем не менее. На всякий случай еще смажу втулку, потому что она новая, скорее всего не притерлась. И будем смотреть. Ну, соответственно, используем обычную ВДшку. Теперь проверяем. То есть скрип ушел, как мы слышим, да? Ну, то есть стандартный ход рычага. Чуть-чуть еще остался буквально, еще чуть-чуть подсмазать. Собираем все в обратной последовательности. То есть просто кожух защелкиваем и все. В данном случае, соответственно, рычаг собран. Проверяем. Первая, вторая, четвертая, пятая, задняя. Скрипа нету. Всем спасибо, кто посмотрел это видео. Если кому-то помог, то с вас лайк, подписка. Всем пока.